самыми яркими впечатлениями осталось огромное, неожиданно огромное количество людей, которые пришли на первый митинг в Киеве. Никто не ожидал, все улицы были заполнены людьми. И это было действительно, скажем так, очень-очень волнующе с этого все начиналось. Следующими моими такими яркими воспоминаниями осталась моя, скажем так, волонтерская работа в координационном центре Майдана, который находился в доме профсоюзов, который позже был сожжен. Конечно, очень удивила сплоченность людей, самоотдача. Эти девочки, которые ходили по баррикадам, разносили бутерброды, чай, кофе. Различные люди, которые приходили в координационный центр, предлагали свою помощь, свой вклад в революцию. Мы старались как-то максимально скоординировать всех для того, чтобы было более эффективно взаимодействие между всеми. Ну и, конечно же, стойкость. Украинцев сплоченность, я думаю, все-таки мы в конце концов победим, построим на самом деле европейскую, свободную Украину, хорошую жизнь в нашей стране для всех людей. То, к чему мы стремимся, то, ради чего стояли люди на Майдане, это обязательно будет. Відзначення річниці початку доленосних для України подій, помаранчевої революції та революції гідності, віддання незалежної шани громадському подвигу. Дів'яни, українці, слава Україні. Це надзвичайно щемливий і зворушливий день для кожного з нас. Пам'ятаємо, як все починалося тоді два роки тому. Все починалося із того, що ми просто відчули себе ошуканими. Ми відчули себе е, людьми, яких просто відверто било довкола пальця. Нам сказали, що буде асоціація з Європою. Цього не сталося і. Тоді на наших очах фактично почав відбуватися справжній злете зростання української нації. Буквально за кілька місяців з тих личаків, як зазначено, у вірші країна піднялася до своєї України матері. Оце було найголовніше. Все відбулося тоді надзвичайно стрімко, але все закінчилося кров'ю. І сьогодні, в цей день, ми говоримо про те, що ця кров не повинна була піти на марне. Я пам'ятаю ті події, пам'ятаю харківський намет, пам'ятаю голову е нашої обласної організації Тоді Ірину Олексійну Єфремову сьогодні народного депутата від фракції Народний фронт, яка опікувалася разом з цією нашою командою тоді наметом на майдані Незалежності в Києві. Кожна субота, неділя, кожне віче. Все українське ми там. Вся наша команда знаходилася там. І фактично 18, 19, 20, 22 лютого найборемніші дні революції. Всі ми були тоді, там, на майдані у Києві. Разом з нашими побратимами і посестрами тоді робилася історія, і сьогодні ми є складовою цієї великої буремної історії. Ми певні в тому, що складання новітнього українського літопису буде золотими літерами. Ми маємо сьогодні демонструвати досвід для всіх прийдешніх поколінь. Найголовніший досвід те, що ми не мусимо зганьбити пам'ять тих. То поклав своє життя на алтар української свободи і незалежності. Це найголовніше. І сьогодні, саме в цей день, світлий день для всієї України. Ми не лише святкуємо другу річницю, а ми насамперед згадуємо тих, хто поклав життя за Україну. Улыбнув стоить вся история народу Украины, Ну, для меня сегодняшний день является безусловно праздником, праздником свободы и гидности. В 2004 году, 21 числа начинался первый Майдан, когда украинцы мирно сумели отстоять свой выбор, не допустить фальсификации и действительно показать, что Украина достойна того, чтобы иметь политическую нацию, которая связывает свое будущее с Европой. Мы тогда большие надежды возлагали на президента Виктора Ющенко, которого избрали, к сожалению, получилось так, что за пять за пять лет мы откатились далеко-далеко назад. Какая-то надежда появилась в конце 2013 года, когда власти Украины декларировали европейскую интеграцию. Эта интеграция должна была подписана, были приняты все необходимые законы. Закон Украины про засады за внешней и внутренней политики, где четко была прописана именно европейская будущая интеграция. Вот. Но все это перечеркнули одним росчерком пера. Вот. И, безусловно, 21 числа по всей стране начались Майданы, в том числе и в Харькове. 24 мы были в Киеве, когда Киев собрал где-то более 100 тысяч, тысяч, тысяч человек. И была надежда, что власть прислушается к мнению народа. И еще было не поздно и могли подписать, подписать эту ассоциацию. Однако всего этого не произошло. Шоком был разгон студентов 30 числа. Безусловно, как бы негативные эмоции, пересматривал, я сейчас просто вспоминаю, как 30-го пересматривал ролик с разгоном, И э, от растерянности, разочарования, э, в общем-то, появлялась надежда. Надежда на то, когда э, я видел новости, что и в Киеве, и в других городах Украины э, люди были крайне возмущены и, и ну, готовы были высказать свой протест на площади. 1 числа мы были уже в Киеве. Вот оставались там второе, третье, четвертое. Второе, третье, четвертое число. В Киеве нас застала тогда новость о том, что в Харькове планируется внеочередная сессия Харьковского городского совета, где большинство, тогдашнее большинство Харьковского городского совета, которое состоялось в партии, в основном из представителей партии регионов, готовили, готовили свое политическое заявление. Вот. Я сейчас вспоминаю, как э, в дороге со своими коллегами, депутатами по фракции, по оппозиционной фракции в то время мы писали буквально, э, буквально в машине на коленях э, писали наши выступления, разрабатывали сценарии, готовили, готовили наше заявление в поддержку, в поддержку европейского выбора Евромайдана. Глава Харьковской областной державной администрации Игорь Львович Райнин координатор Харьковского Евромайдана Игорь Рассоха, отец Виктор. Этот день показал нам суть украинства, раскрыл характер украинцев, независимый, свободолюбивый. Люди показали, что готовы бороться за европейские ценности, за свою свободу и за лучшую жизнь для своих детей. Причем любой ценой. Очень жаль, что сколько смертей было, что ну, все эти страшные события, которые происходили, все знают. Хотелось бы, чтобы все это было не зря, и чтобы та мечта, которую, ради которого был Евромайдан, чтобы она воплотилась в жизнь, чтобы мы тоже стали европейцами и по уровню жизни, и по менталитету, и по отношению друг к другу. Слава Украине!